Ну что, наверное, мы начнем. Здравствуйте, дорогие ребята, а также учителя, которые присутствуют на нашем сегодняшнем мероприятии. Разрешите представиться, меня зовут Донцова Дарья Григорьевна, я начальник отдела по защите прав субъектов персональных данных и надзора в сфере информационных технологий Управления Роскомнадзора по Республике Коми. Сегодня мы проводим очередной, третий уже открытый урок из цикла онлайн-уроков, которые мы проводим по тематике защиты персональных данных несовершеннолетних лиц. Ну а также мы обсуждаем сходили в параметры запрещенной информации и другие вопросы, которые вас интересуют в ходе нашей беседы. Хочу вам представить Лимонова Сергея Сергеевича, государственного инспектора Роскомнадзора. Он будет сегодня у нас непосредственным учителем, лектором. На вопросы в чате, так как у нас трансляция идет на всю Республику Коми, к нам в режиме онлайн-конференции подключены ребята из всех школ, учебных заведений Республики Коми, будут задавать нам вопросы. Также мы будем активно обсуждать тему нашего сегодняшнего урока здесь, в аудитории. Ребята, кто на связи в республике, не забывайте писать нам в чате. Я с вами на связи. Ну, передаю слово Сергею Сергеевичу. Вы же куда-то нажали на аудио. Здравствуйте, ребята. Сюда нажал, сейчас. В дистанционном отдалении от нас. Я бы хотел попросить двух людей, самых активных, детишек, мальчика и девочку. Они будут нам помогать, эксперты. Ну, кто хочет, поднимите руку. Мы тех позовем. Давай тебя и тебя. Присаживайтесь рядом с нами, у вас микрофон есть. Представьтесь, пожалуйста, нам, ребята. Представься, как тебя зовут, да? Меня зовут Владимир. Меня зовут Хлебина Дарья, я из 6 А класса. Очень приятно. Так, вы будете нашими юными экспертами. Вопросы в основном будем задавать вам. Ну и вам, ребята. У нас будет интересный очень онлайн-урок. Мы будем все-таки не монологом говорить вам только, а будем вас спрашивать. То есть на понимание. Мы представляем Роскомнадзор. Это сокращенное название. Полное название – это Федеральная служба по надзору в сфере связи, информационных технологий и массовых коммуникаций. Ребят, кто знает, что такое Роскомнадзор? Чем занимается Роскомнадзор? Ну, к вам вопрос. Если вы не справитесь, ну, тогда ко всем вопрос. Саша, давай. Да. Я думаю, что это какая-то российская организация, чтобы наблюдать за чем-то. Зачем наблюдает Роскомнадзор? Коммуникациями разными. Из Комнадзор. названия можно понять, да, чем занимается Роскомнадзор? Ну, в принципе, верно. Давайте я вам коротко расскажу о Роскомнадзоре, и потом вопрос буду вас спрашивать. На самом деле у Роскомнадзора обширная сфера деятельности. Но сегодня мы поговорим о наиболее важной и социально значимой функции нашей службы – это защита персональных данных. Чего мы здесь и собрались. Да? Активное обсуждение вопросов персональных данных берет свое начало с 2006 года, когда в исполнении обязанностей, связанных с началом процедуры ратификации Конвенции Совета Европы, был принят федеральный закон о защите персональных данных. В то же время был создан и контролирующий данную сферу орган, который получил свое название Роскомнадзор, сокращенное название или РКН Российской Федерации. Ребят, давайте обсудим, что же такое персональные данные. Вот на ваше понимание. И какие категории персональных данных. Ну, поговорим в общем. Персональные данные. Ребят, вам вопрос. Как вы думаете, вот, на понимание, что это такое? По мнению, персональные данные – это данные, которые хранятся в компьютере, то есть различные сайты и папки, которые, за которыми как раз для этого и создан орган Роскомнадзора, чтобы издавать защитные сайты. Как бы, для этого. Примерно. Ты можешь мне пример привести персональных данных? Вот пример. Вот это будет являться персональными данными. Подумай. Ну вот смотри, хорошо. Фамилия, имя, отчество. Как вы думаете, ребят, это будут ваши персональные данные? Да. Вот, смотрите, фамилия, имя, отчество. А что еще может быть персональными данными?
Дата Я- нашего рождения. Правильно. Ребят, помогайте. Что еще? Как вы думаете? Номер телефона, Адрес Совокупности. места жительства. место рождения, верно. Вы можете не поднимать руку, просто говорить. Ладно. Данные родителей, скорее всего, да? Смотрите, слайд первый. Мы сейчас сказали про общие персональные данные. Вы можете увидеть на экране. Давайте подытожим. То есть фамилия, имя, отчество. Это дата рождения, вы сказали, место рождения, может быть, мобильный телефон, либо домашний телефон, да? Адрес электронной почты, фотография ваша будет являться персональным данным. Верно. Возраст. Тоже верно. Место учебы и так далее. То есть, вот вы можете увидеть за нашей спиной. Хорошо. А давайте поговорим с вами еще об одной категории. Это персональные данные, специальная категория. Вот специально, смотрите, мы про общий раз с вами поговорили. То есть, это общие данные. А специально, как вы думаете, что может быть в специальных персональных категориях, специальные персональные данные? Ну, Вот давайте, на понимание. свидетельство о рождении или нет? То есть документ. Да, документ. Смотрите, верно, но в то же время я дополню ответ. Это расовая или национальная принадлежность. То есть понимаете, да, что такое? Вот, политические взгляды, религиозные или философские убеждения, ну и состояние здоровья. Это будет категория специальные, персональные данные. Хорошо, мы сейчас с вами поговорим еще об одной категории персональных данных. Это биометрические персональные данные. Ребят, что такое биометрические персональные данные? Предполагаете, что это может быть? Давайте. Верно. Ты хотел сказать что-то? Рост и вес. Ну, то же самое. Хорошо. Пальчики. Отпечаток пальчиков. Правильно. Это будут наши биометрические персональные данные. Дальше одно из данных это рисунок радужной оболочки глаза. Вот у нас у каждого она уникальна с рождения. И еще есть рисунок сетчатки глаза. Вот на ваше понимание, какая разница между ними может быть? Они очень похожи, ведь оба, везде глаз присутствует. Но смотрите, радужная оболочка глаза, она у нас с самого рождения, она неизменна. А сетчатка глаза – это рисунок кровеносных сосудов на дне глазного, сосудов глазного дна. Она может изменяться. То есть для считывания приборами, допустим, радужной оболочки глаза достаточно камера, а для сетчатки достаточно специальная камера инфракрасным излучением. То есть это, видите, как сложно. Это все наши персональные данные. Они неизменны с рождения, они присутствуют, только нам принадлежат, и они уникальны для каждого человека. Также может быть код ДНК. Согласитесь, она же уникальна? Уникальна, да? Слепок голоса. Как бы это немножко не смешно не звучало, но это правильно называется слепок голоса. То есть это тоже наши биометрические персональные данные. Также термограмма лица. Понимаете? С лицом связано что-то, да? То есть это тоже специальные инфракрасные камеры, которые считывают температуру нашего лица. То есть это очень уникальная, сложная технология. Также есть геометрия лица. Это расположение глаз, носа и рта. То есть, смотрите, ребят, очень большое количество персональных данных, верно, да? Еще одно есть персональные данные, которые представляют собой отдельный набор цифр, который присуждает нам государство. Вот как вы думаете, это какие биометрические данные? Паспортные данные, верно. То есть серия, номер паспорта. Нам становится 14 лет, государство выдает паспорт. И нас зашифровывают в циферки, грубо говоря. Правильно? Еще какое может быть правовые персональные данные? Ну, вот смотрите, паспорт. Номер банковского счета, либо номер банковской карты. Верно. Какие еще у нас есть данные цифровые? Правильно, СНИЛС и ННН. Я помогу. То есть, смотрите, огромное количество персональных данных. Они могут быть в разных категориях, разные сферы, то есть они принадлежат конкретно нам. Ребят, давайте подытожим. Что такое персональные данные в целом? Не стесняйтесь, пробуйте. То есть это... Давайте далее. Персональные данные – это все, что может как-то либо связано с нами.
Ну, все. То есть это позволяет идентифицировать человека, узнать человека из толпы. Правильно? То есть конкретно, вот мы можем сказать Дарья, у нас вот тоже Дарья присутствует, да? Но как мы можем идентифицировать тебя непосредственно? Мы можем сказать твой возраст, правильно? Сказать цвет волос, цвет глаз. То есть, вот видите, это уже набор персональных данных, который позволяет идентифицировать человека в толпе. То есть, ребята, понимаете, что такое? Персональные данные находятся и на нас, как я вам говорил, и пальчики, глаза, лицо, так же, как и наши данные. Это паспорт, фамилия, имя, отчество и наши данные. Давайте, ребята, вот по поводу идентифицировать человека в толпе, перейдем к практическому занятию. Я вам сейчас зачитаю ситуации, и у нас будет 2 фотографии показаны на слайдах. И мы с вами попробуем отгадать, какого человека я говорю. Да, можно презентацию, там фотографии будут. Вот смотрите, ребят, 2 фотографии. Что вы можете сказать про этих 2 людей? Попробуйте сами сказать. Набор какой-то персональных данных очевидных. Вот, разные по возрасту. Ну, оба мальчика, правильно? Вот. Что еще можно сказать? Разные формы лица. Геометрия да, лица, что мы геометрия говорили, лица. да, биометрические персональные данные. Цвет волос и размер вообще волос их. Размер волос. Хорошо. Давайте я прочитаю информацию и попробуем отгадать. Смотрите, Андрей Чертанов отлично отдохнул этим летом. Он ездил в гости к своим родственникам в Краснодар, где тетя Зоя подарила ему новую футболку. Ребята, скажите, пожалуйста, про кого я сейчас говорил? Про мальчика. Про какого? Их оба тут 2 мальчика. Один взрослый. Но вот вы точно можете сказать, про кого я сейчас говорил? А почему про ребенка? Ну они же оба в футболках. Вот видите? Более загорелый, да? Ну, правильно. Видишь, вот смотрите, наблюдательность, да? Хорошо. Давайте так. Вот я сейчас прочитаю следующий отрывок и попробуем угадать. Все-таки не угадать, а точно сказать, про кого я говорил. Вот тут прозвучали верные ответы. Да? Ну, сейчас мы посмотрим. Андрей Чертанов отлично отдохнул этим летом. Он ездил в гости к своим родственникам в Краснодар, где в день его 10-летия тетя Зоя подарила ему новую футболку. Теперь вы можете точно сказать, кто это? Кто это? Это мальчик, правильно. А почему? Потому что я указал возраст. Видите, данные были одинаковые абсолютно. Ну, то есть можно было понять, про кого говорим, ну, примерно. Я сказал всего лишь возраст, 10 лет. Но вы можете отличить на фотографии 10 лет и, ну, тут, наверное, явно больше, правильно? Ну, там 27, да, может быть и больше. Да, 27. То есть, таким образом, персональные данные – это не просто ваша фамилия или имя. Персональные данные – это набор данных, который позволяет идентифицировать конкретного человека. Это, то есть, мы уже повторяем, да, что я говорил ранее. Скажите, пожалуйста, вот, ребят и наши эксперты юные, а у вас есть странички в социальных сетях? Ну, вот у вас есть, а у вас? Есть, да? А для чего эта страница нужна вам? Чтобы общаться с одноклассниками. Да, Дарья, можешь микрофон? Чтобы общаться, узнавать какую-то информацию в интернете. Угу. Хорошо. Скажи, пожалуйста, а какой объем персональных данных, вот ты уже услышала, что такое персональные данные, да, сейчас? Какой объем ты опубликовала у себя на страничке? И вообще, ты считаешь, какой нужно объем опубликовать, а что не нужно опубликовывать? Ну, у меня на страничке есть фотографии мои. Давай пальчики загибать, чтобы мы посмотрели, сколько, да, персональных данных. Фотографии, мои фамилия, имя и возраст. Возраст. Номер телефона? Нет. Правильно. А родители у тебя указаны? Нет. Тоже верно. То есть смотри, общие данные, как фамилия, имя, отчество, фотография, необходимо опубликовывать, да? Ребят, как вы думаете? Вот тоже какой объем персональных данных вот необходимо опубликовать, а какой не стоит? Вот давайте так, какой стоит объем персональных данных опубликовывать? Ну, давай вот ты первый труд. Дата рождения, имя, фамилия. А можно я тебя вот спрошу, дата рождения? Дата рождения полный прям и число, и месяц, год? Или ты что-то оставишь
так сказать, не указаны, да, скрыты. А то для чего? А для чего тебе год ставить постарше? Потому... Хорошо, ну, то есть год постарше, а чтобы зарегистрироваться можно было, да, в социальной сети. Но это тоже плохо. Вы должны ставить настоящие данные, но можно скрыть. То есть можно указать верные данные, но скрыть, допустим, год. И вот в таком формате. Что еще ты считаешь необходимо опубликовать? Город, да? А почему шепотом-то? Тебе вот подсказывает девушка. Может быть, она знает больше? Ну, а кто подсказывал-то там? Скажите, ребят, ну мы же с вами общаемся в простой, неформальной обстановке, можно так сказать. На понимание ваше. Девочки, ну, давайте смелее. Пока не думай, давай вот на тебя спросим. Нет, вот за тобой сидит девушка. Ты просто тоже руку тянула? А, то есть уже не тянула руку? Хорошо, говори ты. Место учебы, да? А для чего место учебы указывать? Найти быстрее кого? Какого? Любого одногруппников, да? Хорошо, вот вы поговорили, я думаю, что вот если перейти на ваши странички в социальных сетях, у вас намного больше опубликованной информации. Нет, да? Хорошо. Ребят и наши эксперты юные, а какой объем персональных данных не стоит указывать? Вот прям не нужно это делать. Вот мы сейчас сказали по поводу номера телефона, да? Не стоит. Ну, давай мы сейчас Дарью спросим, потом тебя. Ну, не стоит его опубликовывать, потому что могут тебе позвонить незнакомые люди, ну, начнут мешать тебе. Рекламу могут расправлять, правильно? И не надо выкладывать свой, например, адрес электронной почты, у кого есть. Тоже да. То есть номер телефона, адрес электронной почты, что еще? Дарья, только ты у нас как от экспертов прям отбиваешься. Также нельзя выкладывать и фотографии, имена своих родственников. Потом адрес дома, как мы уже, адрес места жительства. И адрес жительства. То есть, хорошо, ребят, а вы как думаете? Тоже помогите нашим экспертам. Что не нужно выкладывать в социальных сетях? Ну, смелее. Хорошо. Фотографии совместные с вашими друзьями. Как вы думаете? Стоит выкладывать? Конечно, конечно. Фотографии, вот, например, вы сфотографировались с другом. И если он вам не дал разрешения выложить в социальную сеть фотографию, то вы как бы не имеете права это делать. И все, да? Да. То есть спросить своего друга, а согласен ли он на публикацию своей фотографии совместной с вашей, допустим, у вас на страничке? Конечно, нужно спрашивать. Все-таки это его биометрические персональные данные, и не только. Верно, ребят, то есть надо разумно подходить к опубликованию в социальных сетях своих персональных данных, из персональных данных родителей, допустим, нежелательно делать, своих друзей. То есть старайтесь разумно, грамотно подходить к этому. Смотрите, хорошо, я вопрос задам туда тоже экспертам нашим и к вам. А как защитить себя в социальных сетях, так можно сказать, в интернете? Не заходить Вот сейчас в наше время много сайтов, которые появились для, как бы так сказать, грубо говоря, для суицида, например, тот же запрещенные сайты, тот же самый синий кит, которого, слава богу, уже нет. Да. Если сидит на этих социальных сетях ребенок, то иногда родители тоже за ним должны следить. То есть ты говоришь сейчас, в общем, подытожу, про родительский контроль. Да. Вот он, ребят, вот он, как бы вам ни хотелось, но он должен быть. Вы должны доверять своим родителям, законным опекунам. Говорить о всяких ситуациях, которые, допустим, вас смущают, может быть, что-то вам непонятно. Это в социальных сетях, допустим, может, вам кто-то написал.
Да? То есть, как защитить себя? Эта информация должна быть до родителей доведена, что, допустим, там, мама, папа или законный опекун, да? Так и так. У меня вот такая ситуация, вот, мне там добавляется кто-то, или, может быть, у меня там тоже есть такое выражение кибертравля или кибермоббинг. Кибербуллинг – это травля в интернете. То есть вы должны это все говорить своим родителям. Не закрывайтесь от родителей, не уходите в тень. То есть, чтобы таких ситуаций не было, как вот синий кит или запрещенные, вот, это, не знаю, как даже сказать, и группы, и сообщества эти. Ты хотел что-то добавить? То есть скрыть, допустим, да? Правильно, настройки приватности. То есть, если вы размещаете какой-то контент, какую-то информацию, да, со своими друзьями, фотографиями, желательно, вы все-таки несовершеннолетние. Вам нет 18 лет, да, и желательно свои странички скрывать. То есть скрывать не от всех, а только, допустим, делать настройки приватности для друзей. Чтобы друзья могли просматривать вашу страничку, а иной человек, может какой-нибудь плохой человек, злоумышленник, чтобы не смог посетить вашу страничку. Может там фотографии посмотреть, да, может быть какие-то данные. Сейчас мы тоже поговорим еще о геоданных. То есть пользоваться антивирусными программами. Это тоже своего рода защита. Пользоваться в настройках браузера есть защита, допустим, вот в Яндексе есть защита Protect, то есть защита ввода паролей, да? Галочка «Чужой компьютер», если вы выходите не со своего компьютера. То есть разумно, опять же, как и с опубликованием в социальных сетях персональных данных, также и разумно пользоваться интернетом. Вот говорят, это интернет, великая сеть, да, это виртуальная реальность. Вот второе слово реальность – это слово, которое отражает всю ситуацию в сети. То есть это реально, хоть она и виртуальная. Ведь нам говорят родители, ведь не знакомиться с незнакомцами, да, незнакомыми людьми, тавтология, на улице. Вам же говорят, не разговаривай там с дядей, тетей. А в интернете почему-то ребята себе позволяют, то есть добавлять людей, которых они не знают, да, и знакомиться с ними. Ведь интернет – это такая же улица. Только вы сидите в комфортных условиях дома, либо в гаджетах, в телефонах, допустим, да, сидите. То есть не добавляйте незнакомцев, особенно если вы их не знаете. То есть хорошо, если вы, допустим, учитесь где-нибудь в вузе или в школе, познакомились с ребятами, обменялись своими социальными страничками в социальных сетях и общаетесь. Это хорошо будет. То есть защищайте свои персональные данные и свои странички. То есть не людей бездумно не добавляйте. Смотрите, я вам до этого сейчас ранее сказал по поводу геоданных, геотегинг, геотег. Что это такое, ваше понимание? Эксперты, вам задам вопрос. Я думаю, что это местоположение, где вы находитесь или где вы находились с устройством. Правильно, то есть с греческого переводится геоданные, это земля, ярлык, бирка. То есть это расположение на карте. То есть это специальные метаданные, там, которые показывают вашу широту и долготу и расположение на карте. В некоторых случаях это еще и высоту показывает. То есть зачастую геотег, геоданные используют в фотографиях. Вот вы фотографируетесь на фоне, допустим, собора Василия Блаженного в Москве. Рядышком, и по умолчанию в телефоне стоит функция «показать это место». То есть, если вы выложите в социальную сеть, зачастую так бывает снизу, придет привязка. Где ты сделал эту фотографию? Ребят, функция это стандартная в телефоне. Ну, в гаджете, допустим, да, в телефоне, планшете там вы пользуетесь. Отключайте эту функцию. Все-таки в некоторых случаях геоданные расположения, то есть ваше местоположение, так сказать, в пространстве на карте, может быть не очень хорошо. Вот как вы думаете, какие последствия не очень хорошие могут быть? Верно. Ты правильно сказала про злоумышленников или каких-нибудь плохих людей. Да? Так же, как, допустим, поехали вы в отпуск с семьей, сфотографировали чемодан и написали, что ой, прощай, школа, я уезжаю на 14 дней на Черное море. То есть раскрыли свои, ну, грубо говоря, свои и не только персональные данные, что вы уезжаете, геотег, где ваша квартира, потом фотографию в аэропорту. Мы уезжаем всей семьей, там хэштегами пользуются, да, там могут дети. То есть злоумышленники могут понять, что вас дома нет, и воспользоваться этим. Тоже разумно пользуйтесь геоданными. И в телефоне стандартно, вот когда фотографируете, отключайте эту функцию. Если уж хочется похвастаться друзьям, да, то в разумных пределах.
Еще добавить что-то, ребят, хотите? Может, спросить что-то хотите? Ну, когда хакеры пользуются такой, так сказать, такими флешками, которые засовывают, чтобы, например, человек проходит мимо, он видит ее, возьмет, а на самом деле в этой флешке может быть конкретные ключи, которые как бы отслеживают твое местоположение. Правильно. Вот я до этого сказал тоже пользоваться антивирусными программами, да, так верно ты сказал, флешки. Если вы нашли на улице, не подбирайте, если даже и подобрали, взрослым отдайте. Не пытайтесь воспользоваться ей там для чего-то. Правильно ты сказал, могут быть очень плохие программы. Флешки сейчас не так дорого стоят, как раньше, да, это было. И ненужные, то есть траты, могут даже компьютеры прийти в негодность. Ребята, вот мы сейчас поговорили о социальных сетях, да, поговорили про опасности, поговорили, что нужно, что не нужно. Давайте мы с вами посмотрим один короткий видеоролик и потом обсудим с вами, что мы увидели. Вопрос нашим юным экспертам. Что вы сейчас увидели на экране? Мы увидели, во-первых, в чем опасность таких вот переписок с неизвестными людьми, которые, притом, тут была странность, можно было сразу чуть-чуть понять, ну, люди, которые чуть-чуть понимают в этом, что... А как это чуть-чуть понимать в этом? Ну, в смысле, вот вы только познакомились, так он сразу же предлагает встретиться. То есть тебя должно было насторожить, да? Да, вот уже как бы дает сигнал, что странно чуть-чуть. Дарья, может быть, ты что хочешь добавить? Ну, я могу добавить то, что если ты хочешь познакомиться все-таки с кем-то в интернете, то нужно как бы узнать побольше информации, наверное, чтобы понимать, что этот человек точно с кем можно общаться. А как ты это поймешь? Сложный вопрос, правильно? Ну, на понимание твое, вот как ты поймешь это? Вообще, я бы вам советовал вообще не добавить вот с такими людьми в социальных сетях. Ну, потому что вы увидели и в ролике, да, сейчас наглядно, что не всегда это могут быть хорошие люди. То есть, видите, вот ситуация, да, правильно вы сказали, ну, как-то так вот попереписывались немножечко и сразу пошли навстречу, да? Очень обдуманно надо это все делать. И, конечно же, ставить родителей, законных опекунов в известность о таких ситуациях. Я сейчас зачитаю, спасибо большое нашим экспертам. Может быть, зал хочет что-то добавить? То есть вы увидели наглядно, да, как делать не стоит. Я зачитаю некоторые истории из жизни, они очень ярко описывают ситуации, которые мы сейчас увидели с вами, поговорили. Тоже обсудим это с вами, с экспертами. Марина, мне 14 лет. Недавно кто-то взломал мой аккаунт в ВКонтакте и стал размещать на моей стене неприличные изображения. А еще оскорблять от моего имени друзей в комментариях и в личке. Обо всем я узнала от подруги, так как на даче, где я была, не было интернета. Я восстановила доступ к аккаунту и поменяла пароль, но было уже поздно. Многие удалили меня из друзей и добавили в черный список. А кое-кто даже перестал со мной разговаривать. Я несколько лет вела эту страницу, и у меня было много подписчиков, а теперь все пропало.
Я Артем, учусь в 9 классе. Однажды на уроке информатики я зашел в свой аккаунт в социальной сети и забыл выйти. Через неделю один из моих одноклассников создал паблик, в котором он выкладывает скриншоты моей личной переписки с друзьями и гадкие комментарии к ним. Надо мной все смеются. Я и раньше не был самым популярным в классе, а теперь стал настоящим изгоем. Меня зовут Настя, мне 15 лет. Недавно я познакомилась с парнем в социальной сети. Он был в друзьях у моей подруги и показался мне интересным. Мы стали общаться, оказалось, что у нас много общего. Мы рассказывали друг другу о себе, о том, где учимся, путешествуем. В общем-то, я скрытная, и профиль у меня только для друзей. Но с ним я, кажется, позволила себе лишнего. Однажды он предложил встретиться. Я немного испугалась и отказала ему. Он сказал, что знает, где я учусь и где живу. Обещал подстеречь по дороге из школы домой. Я не знаю, правда это или нет, или просто он меня запугивает. Мне действительно страшно. Теперь одна, без подруги в школу не хожу. Добрый день, меня зовут Лена, мне 15 лет. Меня обманула моя подруга из социальной сети. Однажды она лайкнула мое фото, и у нас завязалась переписка. Мы общались больше года. Я говорила ей, что мечтаю приобрести одну книгу, но у нас она не продается. Заказать по интернету я не могу, и у меня нет банковской карты, а родители не дают свою. Подруга предложила мне помочь. Она уже студентка, и у нее есть карта. Она предложила мне перевести ей деньги на Яндекс.Кошелек и обещала сделать заказ с доставкой на мой адрес. Я с радостью согласилась и перевела ей деньги. Потом она стала появляться в сети все реже и реже, пока совсем не пропала. Посылка так и не пришла. Я потеряла и деньги, и подругу. Вот, ребята, и наши эксперты, смотрите, я сейчас зачитал вам реальные истории жизни. Есть у вас комментарии к этому? Ну, когда ты пользуешься социальными сетями, надо быть осторожнее. Разумно, вот, например, да. Не забывать выходить с других компьютеров. Как я и говорил, пользоваться даже галочкой функции «чужой компьютер». Или не запоминать пароли. То есть это отключать. Не на своем компьютере. Ну, да. Также держать свой пароль, и не в секрете, можно родителям свой пароль сказать о страничке, но друзьям даже... родительский контроль. Да, самым близким даже не говорить, вдруг у них появятся еще друзья, которым они могут сказать этот тот же пароль, и они могут наделать вот всяких таких же подлостей на твоей страничке. Хорошо, а вот я сразу спрошу, по поводу пароля, парольная политика. А вот каким ты паролем пользуешься? Ну, сложный, легкий, простой? Ну, надо менять, во-первых, чтобы пароль был сложный. А у тебя какой? У меня пока нет, этой странички не существует пока. Как здорово. Смотрите, как. Это редкость. Ребята, можете поднять руку, у кого странички нет в социальных сетях? Вот у тебя нет странички, а ты так много знаешь. Ничего себе. Извини, что я тебя перебил. Вот, по поводу парольной политики. Пароль должен быть сложный и часто менять, чтобы его... Верно. То есть, смотри, пароль должен не только содержать, там, знаешь, как некоторые делают, дата, место рождения, да, там, или год рождения. Он должен быть сложный. То есть, и должны и циферки быть, и буковки. Это, да. То есть, защита такая. И иногда пароль так, чтобы еще сложнее, буквы должны быть не русские, а с латинского алфавита. А в некоторых случаях нельзя поставить русские буквы. Да, латинские буквы можно использовать. Можно чередовать даже буквы и цифры. Хорошо. А вот смотри, если пароль, допустим, один для всех социальных сетей, это вот хорошо, как думаешь? Нет. То есть пароль должен быть разный везде. То есть если взломают один пароль, то есть могут воспользоваться всеми социальными сетями. И... Главное, чтобы он был сложный, но легко запоминаемый для самого себя. Правильно. То есть лучшее место, где нужно записать пароль, это голова. Стараться не записывать под источник. Да, вдруг ты этот кусочек потеряешь. Правильно. Правильно. Еще что? Вот по поводу ситуации, которую я прочитал. Ну, не переводить деньги никому. Хорошо, что незнакомым людям, даже друзьям. То есть вы все тут до 18 лет, наверное, может быть, до 16-15 лет. Надеюсь, у вас нет пока банковских карт. Нет, да? Хорошо. Чтобы вы не смогли переводить деньги. То есть родителей просите, если такая необходимость уж срочно нужна, то через родителей. Все, сами старайтесь этого не делать. То есть не брать родительскую карту, там, заказывать где-нибудь на
популярных китайских сайтах и не только. То есть разумно все делать. Еще что хочешь добавить? Дарья? Нет? Я не ответила. А зал, может, что-то хочет добавить? Спросить, может быть, что-то нас. Не хотите, да? Хорошо. Вопросы, наверное, да? Основные правила давайте повторим. На экран, пожалуйста, ставьте основные правила. Да, давайте основные правила с презентацией. Что мы сейчас с вами поговорили? Ребята, по республике, пожалуйста, пишите в чате свои вопросы, мы ждем, обсудим, пока у нас есть время, потому что урок ограниченного времени, да, 45 минут нам выделили. Нам, конечно, очень интересно с вами общаться. Если будут вопросы, будет очень хорошо. Ждем. Давайте повторим с вами правила безопасности в сети интернет. Значит, ограничьте информацию о себе. Мы с вами говорили уже подробно, да? Не отправлять персональные данные незнакомцам. То есть фотографию паспорта, ксерокопию не нужно отправлять всем подряд, даже своим друзьям. И вообще, все, что попало в интернет, оттуда не удаляется. Есть такая необходимость у вас, допустим, может быть, в ВУЗе есть деканат, а у вас директор, да, наверное, паспорт принести. Принесите его лично. Не отправляйте в социальных сетях. Есть мессенджеры, WhatsApp, Viber, они там используют защиту, тоже не стоит этого делать. То есть разумно все, то есть понимать надо, я говорил, хоть это и виртуальная реальность, она реальная. Также то, что мы говорили, и парольная политика, и вообще не забывайте выходить из аккаунтов своих. Если вы даже и зашли где-нибудь на уроки информатики, может быть, у друга взяли гаджет, зашли в социальную сеть, выходите оттуда. То есть не нужно оставлять открытую страничку свою. Используйте сложные пароли, не забывайте их обновлять или менять. Сергей Сергеевич, тут в чате поступил вопрос касаемо паролей. Давайте обсудим с ребятами, как они думают. А вопрос у нас такой. Как запомнить сложный пароль в голове и не записывать его никуда? Ребята, как вы думаете? Давай вот. Сейчас. То есть должны быть сложные буквы, да? И как, знаете, шутка такая есть. Самые сложные пароли у неграмотных людей. То есть, ну, понимаете, да, не сразу можно догадаться, какое слово было. Правильно ты сказала, я дополню твои слова. Еще можно, чтобы запомнить сложный пароль какой-нибудь, вот ты хочешь хорошо защитить свою страничку, можно его, допустим, в клавиатуре русскими буковками, а буковкам русским принадлежат английские буковки. То есть, понимаете, да, то есть вообще непонятно будет, бериберда будет написано. Вот ты хотел что сказать. Спасибо тебе большое. Чисел, которые ты уже давно знаешь. То есть использовать комбинацию чисел, которые ты уже знаешь или использовал до этого, но может местами их менять. Да, Или ты просто эту комбинацию, как Наля сказала, заучить наизусть, в смысле вообще комбинацию, да, и цифру уже можно менять. Но комбинация остается та же. то есть, видимо, какая-то буквенная комбинация одна, да, а цифры уже добавлять можно. Но чтобы это сложнее было, то есть если знают буквенную комбинацию, могут потом подобрать цифры. Если там две, допустим, цифры, буквы и две цифры. То есть старайтесь сложнее делать. А если записали куда-то, ну дома, где у вас там никто не видит, я не знаю, может в книжку положить. То есть, конечно, в голове лучше держать. Да и если вы такие сложные пароли придумываете, вы же их несколько раз будете вводить, запомните это. Еще есть вопросы у вас в чате? Да, вопросы есть. Давайте сразу будем обсуждать вопросы, поступившие в чате. Спасибо. Так, скачет у нас чат. Получается, что вообще никакие данные выкладывать в социальных сетях нельзя. Ребята, нет, на самом деле это не так. В социальной сети выкладывать персональные данные можно, но надо разумно подходить к тому объему персональных данных, которые вы выкладываете. Понимать, что страница социальной сети, она, как бы она ни была защищена настройками приватности, как бы данную страницу не посещали только ваши друзья, которых вы лично знаете. Допустим, у вас только 5 человек друзей,
близких, да, и больше никто вашу страницу не видит, это не факт, что ваши друзья не сделают перепост какой-то вашей переписки, да, и она не выйдет в общий доступ. Также не факт, что данную страницу не взломает хакер или злоумышленник, знающий человек, да, и также не воспользуется вашей информацией в противоправных целях. Поэтому ни в коем случае не надо считать, что персональные данные вообще в сеть выкладывать нельзя, но оставлять своих цифровых следов нужно как можно меньше в сети. Так, идем дальше. Реально ли следить за человеком через веб-камеру? Многие заклеивают. Скажите свой опыт. Нет, не опыт, я могу сказать. Вот думают, что веб-камеры подключиться, там некоторые заклеивают веб-камеры, ну, допустим, в гаджетах, да. По идее это возможно. Но не стоит прям, не то что даже фанатеть, не стоит, слова не могу подобрать. Не стоит бояться того, стоит что бояться, за вами да. следят. Мания преследования еще никогда никому не помогала. То есть сколько людей, много, сколько там злоумышленников, намного меньше. Поэтому возможно такая функция, но не совсем. Ну, если переживаете, заклеивайте камеру. Но опять же, заклеивайте камеру в гаджетах. У нас есть камеры и спереди, есть камеры и фронтальные, и сзади, то есть, ну, по идее, по логике их тоже будет заклеивать. Ну, тут все разумно. Давайте перейдем к следующему вопросу. Я еще, можно? Я бы очень хотел, кстати, поговорить по поводу персональных данных, биометрических персональных данных. Ребят, у нас в смартфонах, у вас тоже, наверное, присутствуют они. Есть функция разблокировки, я перечислю их, допустим, по пальчику, да? По радужной оболочке глаза, по сетчатке глаза, я вам говорил уже разницу между ними, да? По геометрии лица, по голосу. Ребята, не используйте, пожалуйста, данные способы разблокировки. Я взрослый человек, мне есть 18 лет уже, я сам ответственен за это. Я себе сделал в телефоне и разблокировку и по пальцу, и по сетчатке глаза, допустим, по геометрии лица, по голосу. В вашем же случае, ребят, вам 18 лет нет. Непонятно, куда утекают эти персональные данные, лучше этого не делать. Просто обычно пальчиками вводите пароль. Или рисунок есть, можно в телефоне рисунок, вот, допустим. Покажу, как это можно делать. Вот видите точки. То есть я могу рисунком разблокировать телефон. Вывод: не пользоваться биометрическими средствами разблокировки телефона. Это удобно, я не спорю. Но вы еще очень юные. Ответственность потом будете сами нести. Свою попозже, 18 лет. Мне кажется, что потому что, ну, если можно фотографию вообще человека самого, чтобы разблокировать его. Да. Нет, по функции геометрии лица, либо, вот я говорил, нормальная, да, там, сейчас скажу, как правильно называется, термограмма лица, да, то по фотографии это сделать невозможно. Вот камеры для разблокировки телефона, они все равно как бы, ну, не ровно держат, ты все равно двигаешься, то есть оно немножко объемное, трехмерное изображение. Разблокировать по фотографии почти невозможно. Сетчатку можно. Там более 200 точек используется, хотя на пальчике 64 точки примерно используются. Ну, уникальные точки. В радужке 200. Вот по сетчатке глаза невозможно фотографию разблокировать. Это я вам говорил, это кровеносные сосуды на дне глазном. То есть, возможно разблокировка, но не во всех случаях. Это хорошая, это защита, но не используйте ее, ребята. Еще у нас поступают вопросы такого характера. Куда обратиться в случае, если нарушены мои права как субъекта персональных данных, а также какая предусмотрена ответственность? Ну, ребят, стоит разграничивать два вида нарушений. Это нарушение по обработке персональных данных. Здесь предусмотрена административная ответственность, статья 13.11 Кодекса об административных правонарушениях, соответственно, административная ответственность. А также есть уголовная ответственность, 136 статья за нарушение неприкосновенности частной жизни. Различаются они тем, что сбор данных о частной жизни – это более такая серьезная процедура, более серьезное нарушение, соответственно, более серьезное наказание.
занимается этим полиция. Мы занимаемся только обработкой персональных данных. В основном нарушают в данном случае юридические лица, но также физические лица у нас неоднократно были привлечены к ответственности. Обратите внимание, что ответственность по Кодексу об административных правонарушениях наступает с 16 лет. Соответственно, вы тоже можете стать субъектом, именно стать правонарушителем, если будете распространять, незаконно использовать персональные данные каких-либо лиц в своих интересах. Также предусмотрена ответственность за клевету, которую распространяют в сети интернет, да, за оскорбление. Вы должны знать, что безнаказанными такие действия не останутся. Куда нужно обращаться? Соответственно, если у нас клевета, оскорбление, угрозы, обращаться нужно в полицию. Ну, первым делом нужно обращаться, конечно, к своим родителям. Возможно, эту ситуацию можно разрешить мирно. Возможно, можно переговорить с родителями вашего там, недруга, ну, с родителями, если это какой-то несовершеннолетний, да, ребенок, с которым у вас какие-то натяженные отношения. Если не помогает, соответственно, ваши родители обращаются в полицию. Если идет нарушение персональных данных, то есть кто-то использовал ваши персональные данные в мошеннических целях, также обращение идет в полицию, а также в Роскомнадзор. Обращения свои от имени родителей оформляются через официальный сайт Роскомнадзора, есть форма обратной связи, на которой можно оставить ваше обращение. Коллеги, школа Вуктыла, отключите, пожалуйста, микрофон. Подтверждающие поводы ваших документов. Так, ребята, может, у нас в зале еще какие-то вопросы появились в голове? Вот я вижу, ты прям хочешь что-то спросить. Еще вопросы, может, какие-то есть? Что делать, если взломали вашу страницу? Что делать, если взломали ваши страницы в социальных сетях? Что читали. Вопрос. Нам, как экспертам. Коллеги, у кого-то еще включен микрофон. Посмотрите, чтобы кнопочка микрофон была перечеркнута. Выключите, пожалуйста, микрофон. Ты. Секундочку. Говори. Вот сейчас нам расскажет. То есть твою страничку взломали, да, в социальных сетях. Что делать в таких ситуациях? Нужно обратиться, конечно же, к родителям, законным опекунам. На популярных социальных площадках, в социальных сетях, да, есть форма обратной связи. Либо обратиться к модераторам, да, там, к администраторам сайта. Можно обратиться это в письменно, то есть это в простом формате, где так и так, то есть положить данные, то есть какие-то доказательства, что страничка действительно моя. Нет, все правильно. Обращаемся первым делом к администратору сайта. Когда вы создавали страницы, дело в том, что все соцсети у нас по правилам их использования, регистрация возможна с 18 лет. Соответственно, если вы сейчас зарегистрированы, вы, наверное, указывали свой некорректный возраст, либо вы пользуетесь страницей родителя. Соответственно, если это страница родителя, то он к своему имени обращается, потому что при создании страницы запрашивается дополнительная информация, в том числе номер телефона, посредством которого можно восстановить доступ к странице, адрес электронной почты, дополнительные вопросы, да, фамилия бабушки девичья и прочее. Да, все проходили регистрацию, скорее всего, знают, как это происходит. Соответственно, обращаемся к администратору и пытаемся восстановить страницу. Если восстановление страницы невозможно, да, зачастую и такие случаи бывают, на усмотрение владельца сайта. То есть в данном случае владелец сайта вправе решать, восстановит он вам страницу или нет. Нет.
нас будут? Республика, вопросы? Нет. Ну, в общем, и время-то у нас уже подошло к концу. Можно слайд по порталу персональных данных? Предпоследний слайд. Хочу сказать о том, что Роскомнадзором реализована функция, создан портал «Персональные данные дети», где специально для вас размещена информация, которая может вам помочь разобраться, что такое персональные данные, какой объем персональных данных можно размещать в сети интернет, какой нет. Там есть тесты, там есть мультимедиа-презентации интересные, игры есть. Так что я вам рекомендую пользоваться этим порталом. Ссылка на него, возможно, выйдет на экран. Если не выйдет, то так она и звучит. Персональные данные дети, .дети, русскими буквами. Ну и сегодня я считаю, что мероприятие у нас прошло очень хорошо. Ребята были активны. Вы очень много знаете. Я надеюсь, что тот формат, который у нас прошел в видеоконференции, запомнится больше, потому что она как бы нестандартная, да? Встреча с сотрудниками Роскомнадзора, это тоже не каждый день у вас бывает. Да? Мы обещаем приходить к вам еще, вы будете расти, мы будем вам напоминать, как обращаться со своими персональными данными. Скорее всего, ежегодно мы с вами будем встречаться. Ну и сегодня мы хотим от имени управления отметить самых активных наших участников, вручить им вот такие благодарственные письма. Сейчас мы узнаем ваши данные, запишем наши, да, не фирменные бланки, да, управления благодарности. Вручим мы, вот у нас активная девушка была, нашим экспертам. Девушка, как тебя зовут? Ксюша зовут. И вот молодой человек, который у нас, мне очень понравился ваш ответ, как вы проанализировали фотографии, сказали, что загорелый, да, поэтому был в Краснодаре. Спасибо вам за участие. Ну и до новых встреч. Спасибо большое всем и республике Коми.